Тарифное регулирование осуществляется заблаговременно на очередной финансовый год. То есть все тарифные решения, они сформированы и приняты еще в прошлом году. Они установлены с календарной разбивкой. Соответственно, с января этого года ни одно тарифное решение у нас не изменилось, и тарифы по коммунальным услугам в Курганской области не повышались. При этом основное изменение тарифов по всем видам коммунальных услуг планово произойдет с 1 июля этого года. При этом надо сказать, что это будет минимальное за последние 5 лет повышение тарифов по коммунальным услугам и по электрике. Значит, предельные индексы роста, которые до нас доведены Федеральной службой по тарифам и которых мы придерживаемся, в электроэнергии и в тепле для населения предельный потолок роста это 4,2%, в воде и водоотведении это 5,1%. Выше этих цифр ни один тариф ни по одному муниципальному образованию не поднимется. При этом скажу, что в ходе экспертизы обоснованности материалов наших коммунальных предприятий мы не согласились с рядом расходов, посчитали их неподтвержденными, поэтому по ряду муниципальных образований у нас будет даже небольшое снижение тарифов в воде, допустим, и водоотведении. У кого-то это 99, вот ранее действующий. Исполняющим обязанности губернатора Алексеем Геннадьевичем Кокориным нам задача сформулирована четко. Все тарифные решения должны быть экономически выверены, и они должны быть минимизированы для населения и для потребителей. Из ожидаемых нововведений, о которых необходимо знать нашим гражданам, значит, на основании внесенных изменений в федеральное законодательство приняты уже ряд правительственных актов, я имею в виду федерального правительства, и нами подготовлен проект указа губернатора Курганской области, который в ближайшее время будет подписан и обнародован, об утверждении предельных максимальных индексов изменения размера вносимой гражданами платы за коммунальные услуги в муниципальных образованиях Курганской области. Документ этот начнет работать с 1 июля этого года. Документ долгосрочный, то есть предельные индексы изменения платы граждан за коммунальные услуги будут отфиксированы потолком на ближайшие 5 лет. При этом вот на первый год периода регулирования и введения в действие этого документа это будет процентная величина в диапазоне от 6 до 7%, а на последующие это пока будут расчетные формулы в виде индекса потребительских цен, помноженного на коэффициент, который ежегодно будет определять правительство Российской Федерации. То есть здесь тоже потребитель должен знать, если раньше регулирование осуществлялось по так называемому методу затраты плюс, то есть каждый год чуть-чуть добавлялось к затратам предприятий и тем самым накручивалась инфляция. Сейчас подходы изменились. Значит, берется индекс потребительских цен, и на 2014 год он отрегулирован с коэффициентом 0,7. То есть предприятиям-монополистам, предприятиям-коммунальщикам государство дает сигнал ежегодно снижать свои расходы, с тем, чтобы не раскручивать тарифный маховик. Баланс достигается при проведении экономической экспертизы тех материалов, которые подают ресурсоснабжающие организации. То есть потребитель должен понимать, что не может быть бесплатной услуги. Котельная, она должна иметь средства закупить топливо. Она должна иметь средства, это предприятие, выплатить заработную плату своим рабочим, заплатить государству налоги. Вот наша функция как раз проверить, чтобы в тарифах не было ничего лишнего. И, соответственно, минимум необходимых средств предприятию и оценка того, насколько сам тариф доступен для нашего потребителя.